Еще хотел такой важный косяк у Весты. Просто не то, что косяк. Раздражает это, конечно, очень сильно. Когда едешь, я долго искал этот шум. Вот, но все-таки нашел. Там шумит бардачок. Это просто лютая дичь. Грохот стоит. Вот это все вибрирует. Отвратительно. Вот, ничего другого просто мне не оставалось сделать, как прошумить вот это все дело, фольгою, и сверху наклеил, так, точнее наклею сейчас такой вот вибро фильтр, он тоже, как считается, поролон липкий. Вот, но это где угодно можно купить. Вот, что мы получили в итоге. Чуть-чуть, конечно, стало плотнее. Но, по крайней мере, это лучше, чем ничего. Грохот ужасный, невозможно. Ехать, мягко говоря, раздражает. Уж на что я ездил до этого на Приоре, не сильно придирчив был к этому шуму. А здесь прямо конкретно в этом месте я вот вычислил вот это вот место. Оно скрипит, шумит. Вот. Другого выбора мне не оставалось, как зашумить бардачок. Реально, тут просто едешь, этот скрип буквально выводит из себя весь кайф, отбивает от вождения. Вот, пришлось зашумить немножко. Вот что-то у меня получилось в этом роде. Тут вот поаккуратнее, тут я не старался. Можно, конечно, проявить художественные навыки, это все аккуратно сделать. Вот он, опять же, вот место под датчик оставил для света. Вот он вырезал, чтобы не топорщилось это все. Вот, я думаю, со временем все уляжется. По крайней мере, он станет тяжелее, не будет так сильно вибрировать, как до этого. Это просто было невыносимо. Я долго искал этот, мало того, что панель вот эта вот гремит. Не столько, сколько этот держатель. Бардачок меня, конечно, просто уже довел. Вот. Других методов не оставалось борьбы с шумом. Она вся, в принципе, гремит. Надо заниматься машиной, чтобы и не шумело сильно. Пластик жесткий, гремучий. Потихоньку начинаем бороться с шумом таким образом.